Здравствуйте, дорогие друзья! Мы снова с вами собрались у нашего камина. И я уже думаю, что скоро это будет целый клуб на телеканале «Евразия», который объединит тех, кто украшает нашу жизнь. Сегодня у нас в гостях Александр Иванов и Наталья Исламуратова. Наталья – преподаватель по классу скрипки детской школы искусств номер 3 и концертмейстер Орского колледжа искусств. А для меня она в первую очередь профессиональный музыкант, и лучше, чем сама о себе и о своем творчестве, никто и не расскажет. Ей слово. Здравствуйте. Хочется выразить благодарность руководству телеканала «Евразия», задумавшего серию передач о культуре и искусстве нашего города. Хочу поблагодарить Татьяну Александровну, с которой мы познакомились несколько лет назад, когда она нас пригласила на передачи «Играй гармонь» вместе с Александром Леонидовичем. Но я думаю, что наше участие в ваших концертах внесло необходимый элемент популярной классики. И вдвойне бывает приятно, когда неподготовленный слушатель подходит после концерта, благодарит, говорит какие-то теплые слова. Ведь классика – это не синоним слова «скучный». А популярная классика, я считаю, это что-то среднее между эстрадой и классической музыкой. Говоря о подготовленном слушателе, я не могу не затронуть муссирующуюся сейчас тему о школах искусств. Как педагог музыкальной школы искусств номер 3 города Орска, я хочу также поблагодарить депутатов нашего города, которые почти единогласно проголосовали насчет вопроса о финансовой поддержке музыкальных школ. Ведь какая тенденция сейчас складывается? Идут почему-то такие дебаты, что культуру давайте переведем на хозрасчет. Но давайте вспомним, что у нас культура никогда сама себя не окупала, начиная от Саввы Мамонтова были меценаты. Екатерина Мечетина, пианистка, педагог, исполнитель, которая приезжала в прошлом году с концертами в наш город Орск, сказала, что система музыкальных школ – это наше культурное наследие, которое складывалось почти целый век. И такой системы музыкальных школ, как в России, нет нигде. За рубежом нет нигде, и очень легко это все развалить. И, чтобы как-то уйти в мажорную область, мы сейчас для вас сыграем с Александром Леонидовичем, сыграем минуэт, не классический минуэт. сказать, и наши телезрители, которые в этот момент смотрят на телеканале «Евразия»
очередную встречу у камина. Но мы продолжим наш разговор. Что еще хотелось бы вам сказать, Наталья, как профессиональному музыканту и педагогу? Да, Татьяна Александровна, давайте поговорим о большом культурном событии в жизни нашего города. Это 50-летие колледжа искусств. Абсолютно согласна. Вот прошла серия концертов. Студенты и педагоги музыкального колледжа, по-старому Орского музыкального училища, конечно, провели огромнейшую работу. Началась эта серия концертов с концерта Светланы Балакиной. Это солистка, выпускница нашей школы и сейчас выпускница Орского колледжа по классу флейты. Прекраснейший был концерт студентов фортепианного отделения Натальи Николаевны Приходько, учеников, среди которых особенно хочется отметить Юлечку Аборину. Это лауреат различных конкурсов. И звучала она просто на уровне, на хорошем уровне солистов Московской филармонии, несмотря на то, что она вот только у нас студентка Орского колледжа искусств. Забыла совсем, огромный ажиотаж вызвал в городе органный концерт Екатерины Кончуриной. Люди вот просто билеты расхватывали. Орган привезли из музыкального колледжа, электроорган, и поставили в драматическом театре. Но по степени воздействия он звучал ничуть не хуже настоящего органа. И я так спрашивала у людей, которые даже не музыканты, они остались очень впечатлены этим концертом. Сыграем вам пьесу Даниила Крамера «Танцующий скрипач». Даниил Крамер – это ныне живущий джазовый пианист и выступающий. Итак, Даниил Крамер «Танцующий скрипач». Спасибо большое. Но я вспоминаю другие фотографии ваши у меня замечательные, цыганские. Мне их я часто просматриваю, потому что зрители «Играй гармонии», они были потрясены, когда профессионалы, классики, вроде педанты, консервативные достаточно люди вдруг оделись во все цыганское и выдали нам цыганский блок.
замечательно. Напоминаю вам, что мы планируем рождественский концерт провести на «Играй гармония» 8 января традиционно, уже в драматическом театре, поскольку нам мест не хватает в ДК нефтехимиков. И всех телезрителей приглашают, потому что он будет сделан силами таких профессионалов, как Наталья Исламуратова, Александр Иванов, Денис Меркулов, Наталья Дергач, вокальный ансамбль «Акцент», вся профессиональная вот эта элита профессиональная, так ее называю, потому что высокого уровня профессионалы. Или потому что рядом консерватория у нас и Академия искусства. С чем это связано, что так много в городе профессиональных музыкантов? Это чем вызвано, как вы считаете? Ну, все-таки то, что у нас есть музколледж, это немалую роль играет для культурной жизни нашего города. А вообще, конечно, вы тоже немалую роль играете, вот, потому что такой художник есть, авангардист и иммигрант Эрик Булатов, он сказал: искусство нужно русским не для развлечения, оно нужно для того, чтобы выжить. Вот представьте, да, досуг наших пенсионеров, вот они помогли детям, внукам, физически очень сильно поработали на огороде, постояли в очередях в системах город, постояли в поликлинике. Вот это вот можно назвать досугом? Нет. Вот действительно ваши концерты помогают людям выжить. Равно как и выступление муниципального духового оркестра в Центральном парке. Но, может быть, все равно теперь еще и на пасашок что-то. Ну, хочется верить, что в Горске будет не только культурное процветание, но и экономическое тоже, что все со временем восстановится, люди перестанут уезжать из нашего города, потому что мы очень любим наш город. И по этому поводу хотим сыграть полонез Михаила Огинского «Прощание с Родиной», но не в качестве намека, а этот полонез был сочинен именно из-за душевной боли, когда после подавления восстания Михаил Огинский был вынужден уехать со своей родины.